Что это, блин, за яйцо такое? Я вас спрашиваю. Это киндер, как просили. Я Дукати мотоцикл просил. Какой нафиг киндер? У вас есть вообще мотоциклы? Хоть какие-то? Ну так бы и сразу и сказали. Да, конечно, вот посмотрите на вот эти два очень классных, качественных мотоцикла. Мотоцикл Фейри и мотоцикл Гала. Так это же моющее средство. Вы вообще нормальный, а? Нормальный? Ну да, это же мотоциклы. Вот два колеса, рама, движок. Вам срочно нужно подписаться на Главмедиа, а то вы вообще в брендах не разбираетесь, не различаете их от слова совсем.